Сергей этот, Харун. Отвечает, ты смотри, у него ПВХ. А что, уже начинать фрапсить? Да-да-да. Это их Маверик. Оба. Смотри, там чайник. Он же стрелять, что ли, будет? Он стреляет! Он стреляет! Дева. Да я тебе не скажу, он стреляет. 450, 450. Да. В натуре стреляет. Времени еще. 49 минута. Сейчас я 50 дождусь, я его убью. Я вижу, он с гитарой еще по кайфу. Ну время, да.